Добрый день, дорогие зрители! Сегодня я хочу вам рассказать о крайне интересном экспонате из фонда этнографии. Этот экспонат вы увидите впервые. Кроме сотрудников, его до сих пор за последние 100 лет никто не видел. С чем это связано? Это связано с тем, что этот экспонат не совсем обычен. Это человеческая голова. Поэтому в связи с этическими моментами мы сняли 2 ролика, и полный ролик, где эта голова будет показана, вы сможете увидеть по ссылке под этим видео. Голова, которую мы хотим вам показать сегодня, хранится в стеклянном ящике, и ключ от нее был утерян очень давно, несколько десятилетий назад. Поэтому, чтобы показать вам саму голову, мы откроем этот ящик и вынем ее оттуда. Кстати, уменьшенная голова называется цамца. Вообще надо сказать, что традиции хранения и отрубания голов у своих врагов, они известны с древности. Причем известны были не только у примитивных племен, но, например, и в Европе, у кельтов, и у древних германцев. Но в последние 100 лет, конечно же, такая традиция сохранилась в основном у примитивных племен Азии, Африки и Южной Америки. Почему такой страшный трофей – голова? Дело в том, что у многих племен, живущих в гармонии с природой, голова считается вместилищем души. Поэтому отношение к голове всегда было очень трепетное, если так можно выразиться. И грани этого отношения самые разнообразные. Например, в Северной Америке индейцы Апачи брали череп своего предка и клали его себе под голову, когда им нужно было увидеть священный сон перед каким-то важным событием. В то же время каннибалы Новой Гвинеи, убивая своих врагов и съедая их, причем это происходит даже до сих пор в горах, они сохраняют черепа исключительно как трофеи. Итак, большинство племен, охотников за головами, сохраняло в качестве трофея именно череп. В редких случаях это была мумифицированная голова, как, например, у племен маори с Новой Зеландии. Но наш вариант, пожалуй, самый интересный. Это южноамериканская голова, которую изготовили представители племени Живаро из Южной Америки, а конкретнее из Эквадора. Надо немножко рассказать об этом племени, чтобы стало понятно. Племя Живаро известно европейцам с XVI века. Как только появились испанские завоеватели в Южной Америке, они столкнулись с ними. И они уже первые отметили то, что Живаро изготавливают уменьшенные человеческие головы. Почему вообще они снимали эти головы со своих врагов? Зачем? И вообще такая жестокость ужасная. На самом деле это кажется жестокостью для нас. Для них это была такая же обыденность, как для нас встать, пойти на работу, пообедать, вечером лечь спать. Их жизнь была связана с охотой и с войной. Войны совершали набеги на соседние племена. Причем в этих племенах у них даже могли быть какие-то дальние родственники. Дальше мужчин они убивали, женщин уводили с собой в свое племя, чтобы сделать своими женами, и захватывали все богатства этого племени, а именно еду, корзины, горшки, то есть жизнь-то примитивная была. Вообще надо сказать, что племя Дживаро – это последний осколок племен, сохранивших традицию уменьшения голов человека. Хотя раньше эта традиция была распространена почти на всем юго-западной части Южной Америки. Тому существует очень много доказательств. Дело в том, что сохранилось очень много ювелирных изделий, резного камня, росписей, текстильных изделий, на которых есть изображения воинов, которые на поясе или в руках держат головы своих противников, в том числе и головы уменьшенные. Более того, известны головы, отрезанные и мумифицированные из древних доколумбовых захоронений, то есть до появления европейцев еще. Но надо сказать, что эти головы, во-первых, натуральную величину, во-вторых, в них сохранен череп. Тем не менее, технология их изготовления в некоторых моментах очень похожа на изготовление голов, как это делали Дживаро. Например, у них зашивались веки и зашивался рот, хотя при том, что внутри кожи остается череп, внутри головы, это совершенно не обязательно, потому что не нужно потом туда засыпать песок и камни, которые могут высыпаться через отверстие. Вообще первый контакт с европейцами, которые увидели эти уменьшенные головы, произошел в начале XVI века. И я бы хотел просто зачитать отдельные моменты из испанских рукописей о том, как это происходило. Сейчас мы находимся в хранилище редкой книги Дарвинского музея.
Один из спутников известного конкистадора Писарро в 1527 году описывает практику уменьшения голов, которую увидел своими глазами, так. Головы мертвых они всегда сохраняют, бальзамируя их. После удаления костей черепа через шею, лицо, сохраняющее свою форму, они пропитывают средствами, которые сохраняют кожу, чтобы она не гнила. А волосы, и также брови и ресницы остаются прикреплены к коже. После многочисленных процедур уменьшения головы она становилась совсем маленькой, как у новорожденного ребенка. После того, как они уменьшали голову, они хранят ее в маленьких сосудах, которые у них есть в доме. По словам индейцев, такие головы хранятся у них 2-3 века, то есть до 300 лет. Один из исследователей Перу в 1543 году писал так. В некоторых храмах на стенах были распяты тела мужчин, тела или кожа которых так хорошо мумифицировалась, что даже не гнили. Видели мы и головы индейцев, которые были уменьшены особыми отварами до размера кулака. Фигуэро, который исследовал джунгли Бразилии в 1665 году, писал следующее. Первый процесс, который они выполняют с головами убитых врагов, это их кипячение. Затем, сняв кожу с головы и лица, они набивают ее соломой и высушивают в дыму, изготавливая таким образом уменьшенную голову. Ну и более новые данные середины и второй половины XIX века. В 1862 году в Париже перед антропологическим обществом был представлен образец уменьшенной человеческой головы и сделан доклад о ней и о методиках ее изготовления. Сейчас я вам зачитаю его. Описывая образец, Майс сказал: «Простой осмотр этой головы дает понять, что индейцы были очень искусны в мастерстве таксидермии. Они удалили единым куском всю кожу с лица, черепа и верхней части шеи. Затем они высушили ее с таким большим мастерством, что она уменьшилась равномерно, и голова стала размером с голову новорожденного ребенка, сохраняя при этом даже мелкие черты лица». По завершению презентации доктора Майза члены общества высказали мнение о процедуре сохранения. И на тот момент, конечно, эти мнения были ошибочные. Сам Майс ошибся, потому что он считал, что голова высушивается просто снятая кожа куском. Один из ученых считал, что если бы были надрезы на коже, они бы были обязательно видны после мумификации. Другой считал, что высыхание происходит естественным путем в горячем песке. Так что на тот момент, на вторую половину XIX века, технология изготовления цанцы была еще в Европе неизвестна. Итак, как же все происходило? Воины победившего отряда, напавшие на деревню, сразу после полной победы, согнав пленных женщин под охрану нескольких воинов, начинали отрезать головы убитых врагов. Через 20 часов от начала изготовления головы она была готова, и после этого воины-мужчины совершали обряд. Этот обряд сопровождался танцами, имитирующими победу над врагом, изображение, как они убивали противника, отрезали ему голову. В это же время пленные женщины должны были рыдать, оплакивая погибших. Причем, видимо, это был настолько важный элемент в этом празднике, что если по какой-то причине не были захвачены женщины противника, то головы приносились в деревню, вся операция по уменьшению проводилась там, и женщины из деревни победителей оплакивали каждую голову отдельно. После всего этого празднества, когда мужчины совершали еще возлияние слабоалкогольными напитками из местных растений, головы помещались в глиняные кувшины, и этот кувшин ставился либо в изголовье спального места воина, либо закапывался под дом, где и хранился. Зачем вообще все это было затеяно? Как мы говорили в начале ролика, многие племена примитивные считали, что в голове человека находится его душа. Уменьшив голову врага, индеец Дживару сохранял в ней его душу, порабощая ее таким образом. Это становился его вечный пленник, который даже в загробном мире должен был бы ему служить. Именно по этой же причине, кстати, а не только из-за того, чтобы не просыпался песок, когда головы изготавливались, зашивались веки и зашивался рот, чтобы душа погибшего не могла ускользнуть
от его нового владельца, который будет властвовать над ним. Надо отметить очень интересный момент, что в некоторых случаях, нападая на чью-то деревню, воины Дживаро убивали своих родственников, пусть дальних, но родственников. В этом случае по внутренней этике Дживаро не полагалось снимать голову с убитого родственника и тем более уменьшать ее. Таких людей оставляли целиком с головой, позволяя их похоронить членам племени, которые оставались живых. Но воин, совершивший подвиг, в понимании Дживаро, то есть убивший своего врага, он же должен был получить какой-то трофей. В этом случае он имел право сделать имитацию уменьшенной головы. Причем делали эту голову из головы ленивца, типичного южноамериканского животного. И эта голова становилась таким же значимым трофеем, как и человеческая голова. Известен, кстати, случай, когда на индианку из племени Дживаро напал ягуар и убил ее. Родственники этой индианки поймали ягуара, убили его, а дальше, отрезав ему голову, тоже изготовили из нее цанцу. Причем происходило это в начале 20 века и было зафиксировано одним из исследователей американских. Ну, коли мы добрались до 20 века, нужно отметить еще один важный момент. Цивилизация, которая пришла в конце 19-го, начале 20 века в джунгли Южной Америки, в какой-то мере, наверное, принесла что-то хорошее диким племенам, но в основном очень сильно их испортила. И прежде всего, это жажда наживы. Хотя, казалось бы, что нужно примитивным племенам, живущим в гуще леса? Они и так в гармонии с природой, деньги им не нужны. Алкоголь они употребляли свой местный, не употребляя крепкий алкоголь, который могли бы предложить европейцы и американцы. Что же им было нужно от белых людей? Оружие. Просто оружие. Потому что гораздо проще охотиться за человеческой головой не с луком и стрелами, и не с духовым ружьем, а с современной винтовкой или с железным копьем. И, собственно говоря, надо вам сказать, что индейцы Дживаро очень неохотно расставались с трофеями голов. Это говорит о том, как они их ценили. Например, была установлена в конце 19-го, в начале 20 века такса. Сколько стоила одна голова? Одну голову можно было получить в обмен на современную винтовку. Достаточно дорогое удовольствие, надо сказать. Но, как вы понимаете, спрос рождает предложение. Поэтому уже с конца 19 века, понимая, что путешественники, этнографы, ну и в начале 20 века уже просто туристы хотят обладать таким сувениром страшным из Южной Америки, и индейцы Дживаро начинают продавать подделки человеческих голов, например, изготовленные из голов обезьян. И многие нечистые на руку мошенники, например, метисы, то есть люди от брака смешанного белого человека и индианки, начинают изготавливать поддельные человеческие головы, продавая их туристам, таким образом удовлетворяя этот возникший спрос. А вот о том, настоящая у нас голова или это подделка, изготовленная из головы обезьяны или еще из чего-то, вы узнаете из нашего следующего ролика. Так что я не прощаюсь. До новых встреч! Но они тоже не особо охотно это меняли-то, потому что они даже вот те добытые головы, они их не сплавляли европейцам. Вот у них есть там у каждого по ружью, им по 3 ружья не надо. Они эти головы лучше у себя повесят и будут хранить. Мумификация, что такое мумификация? Либо ты какие-то бальзамические растворы вводишь, либо ты вот как в Перу в горах засунул его в пещеру, и оно от сухого воздуха высох. И все. А здесь совершенно другое, здесь долгая эта процедура, потому что она получается как такая, как деревянная. Ты знаешь, более-менее это чем-то напоминает выделку скальпов у индейцев Северной Америки, но у тех они тоже мягкие были. А здесь она жесткая. Здесь другая задача. В Северной Америке, где ты живешь, у тебя там сухой воздух и мало насекомых, которые это могут сгрызть. Поэтому ты можешь это хранить в вигваме, можешь себе нашить там на рубашку, на леггинсы. А здесь ты... Шивали, да? Конечно, в Северной Америке только так.